Многие люди, будь то новичок или специалист, занимающиеся ремонтом электрической проводки в автомобиле или в помещении, довольно часто сталкиваются с проблемой изолирования близко расположенных проводов, либо же изолирования поврежденных участков жгутов, расположенных в труднодоступных местах. В этих случаях для качественной обмотки удобно использовать рулон изоляционной ленты, намотанный на торцевую головку М8 1,4 дюйма. Для намотки ленты удобно использовать вороток. Изолируем жгут, используя головку на 8 с намотанной на ней изолентой. Одной рукой прекрасно можно справиться в труднодоступных местах. Как заизолировать жгут в труднодоступном месте? Да очень просто. Нужно взять головку. У меня на 8. Одеть ее на вороток. Намотать на нее изоленты. моточек сколько нужно и прекрасно работать в труднодоступном месте И вот так обматываем. Вот так получилось. Тут два пальца не влазят в этот промежуток. Для того, чтобы лента не разматывалась, отрезайте конец ножницами или ножом. Пользуйтесь.